Экскурсионный маршрут по Турции вполне можно разнообразить гастрономическими тропами, ведь недаром кухня этой страны успешно конкурирует с шедеврами европейской и азиатской кулинарии. Турецкая кухня Türk mutfağı – это традиционная национальная кухня населения Турции. Турецкая кухня развивалась на протяжении столетий и берет свои истоки в кулинарных традициях кочевых тюркских племен, на которые, в свою очередь, оказали наибольшее влияние греческая, балканская, арабская, кавказская кухни, а также пищевые запреты ислама. Популярная система All Inclusive дает лишь примерное представление о восточных изысках, а чтобы познакомиться с ними поближе, следует направиться прямиком в турецкий ресторан, причем лучше выбрать местечко не туристическое, а облюбованное самими турками. Так что же стоит попробовать из местной кухни? Такое вкусное понятие, как турецкий завтрак, Türk kahvaltısı, знакомо, наверное, всем. Если вы не из этого числа, то это первое, с чего нужно начать знакомство с гастрономической Турцией. Для турецких хозяек в утренний прием пищи совсем не в диковинку соединить вместе сладкое и соленое, да еще и сдобрить все это пряными травами и специями. При этом поражает аккуратность ежедневной сервировки. Все ингредиенты завтрака помещаются в небольшие, красивые тарелочки, и в результате накрыт шикарный стол из огромного количества гастрономических изысков. Если для российских и европейских жителей привычнее с утра перекусить сухими хлопьями с молоком, дабы сэкономить время, то турки смотрят на это абсолютно иначе. Hafta sonu kahvaltı için geldik. Mekan olarak, menü olarak, fiyat olarak çok beğendik. Antalya'da olanlar ve Antalya'ya gelip tatil yapmak isteyenler için Çok sıkıcısın ya. mükemmel bir mekan. İşte böyle. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Hatta Antalya'da yaşayan biri olarak çoğu mekanlar çok daha iyi. Hepiniz Antalya'ya bekliyorum. В каждом турецком завтраке в обязательном порядке присутствуют определенные продукты. Овощи, это огурцы, помидоры, перец, яйца, сосиски, мед, каймак, варенье, сливочное масло, разнообразные фрукты. Но это все является лишь основой. К ней каждая хозяйка добавляет уже блюдо на свое предпочтение. Это могут быть бюреки, различные варенья или джемаль, лепешки и многое-многое другое. И, конечно, обязательным является турецкий чай. Для турков завтрак – это целый ритуал, на котором собирается вся семья, обсуждаются все новости. И после такого сытного приема пищи вам хватит энергии до самого вечера. Самый первый прием пищи после восхода солнца по-турецки звучит как кахвалты. В переводе на русский язык фраза «кахве алты» означает просто «до кофе». Подобное наименование завтрак получил в период правления династии Османов. Тогда традиционно утром вместе с явствами перед султаном ставили чашечку ароматного кофе. В те времена кофе еще только начинал получать свою славу. Доступен этот напиток был далеко не каждому. Кофе по-восточному или кофе по-турецки – это кофе, приготавливаемый путем варки молотых зерен в турке, иногда с добавлением сахара. Вопреки распространенному заблуждению, кофе по-восточному является только рецептом приготовления, а не самостоятельной разновидностью кофе или кофейных зерен. Отсюда правильно говорить не турецкий кофе, так как кофе в Турции не выращивается и не является самостоятельной единицей, а кофе по-турецки, то есть это кофе, приготовленный определенным способом. Традиционно
Кофе по-восточному готовится путем сваривания кофе мельчайшего помола в небольшом сужающемся кверху, а потом резко расширяющемся сосуде с длинной ручкой, называемой турка или джезва, и изготавливаемом предпочтительно из меди. Изначально кофе варился турками у костра, причем температура регулировалась путем пододвигания джезвы либо к костру, либо отодвигания от костра по горячему песку. В настоящее время в продаже есть специальное устройство для варки кофе – ящики с нагревательными элементами, наполненные песком. В плане качества приготовления напитка не все чувствуют различия во вкусе кофе, приготовленного на песке или на газовой плите. Кофе по-восточному подается в небольших чашках, но очень горячим. Обычно вместе с кофе подается стакан холодной воды или рахат лукум. В некоторых регионах в готовый напиток добавляют еще фисташки. По традиции не стоит пытаться пить кофе сразу, как только его налили в чашку или как только размешали сахар. Следует дать время гуще осесть на дно. Вам пару слов про кофе по-турецки. Многие говорят турецкий кофе. На мой взгляд, это не очень верно. Сейчас мы услышим оригинальную версию. Bizde aslında kahve maddesi çok fazla üretilmiyor, kahve bitkisi, ama yapılışından dolayı Türk kahvesi meşhur. Sadece yapılışı ya da o kahvenin bu şekilde işlemden geçirildikten sonra diyelim, kavrulduktan sonra yapılışı bizim için özel. Yoksa bitkisi bizde çok fazla üretilmiyor. Nasıl yapılır? Türk kahvesi nasıl yapılır? Kahve çekirdeklerini önce kavuruyorsun. Daha sonra mikser benzeri bir kahve makinesinden geçiriyorsun. İyice toz haline geliyor. Ondan sonra oran herkese göre değişiyor. Sert ya da yumuşak içine. Bir çay kaşığı ortalama koyuyorsun bir bardak için. İçine bir fincan ortalama su koyuyorsun. Hemen kaynamadan önce de bardağı doldurman gerekiyor. Kaynarsa köpüğü olmuyor. Tadı daha da bozuluyor. Kaynamadan çok önce doldurursan da pişmemiş oluyor. Tam kaynama anında ocağı kapatıp ya da ocaktan alıp doldurman gerekiyor. Teşekkür ederiz. В Турции, очень любят кофе. Здесь даже есть целый ритуал под названием каве молосы. Это когда все оставляют все свои дела, создают уютную атмосферу, готовят себе чашечку кофе и забывают минут на 15 о всех проблемах и наслаждаются моментом. Или же вам могут предложить yorgun кавесе. Это если вы приехали, например, из далекой дороги, либо вы очень сильно работали, вам предложат чашечку кофе для того, чтобы снять с вас всю усталость. Поскольку готовый кофе по-восточному имеет очень густой осадок, он часто используется в гадании. И здесь часто можно увидеть даже в любом заведении, в кафе, людей, которые профессионально этим занимаются. Кофе по-турецки был признан ЮНЕСКО уникальной ценностью и предметом нематериального культурного наследия. Именно турки изобрели джезву и в 17 веке привезли кофе в Европу. А в 15 веке в самой Турции даже существовал закон, разрешающий женщине подать на развод, если муж не мог ее обеспечить ежедневной чашечкой кофе. Думаю, вы видели таких веселых продавцов на турецких улочках. Они продают мараш дондурма. Назовем это специфический вид мороженого. Согласно Википедии, дондурма – это продукт турецкой кухни, напоминающий мороженое. Приготавливается из молока, сахара, салепа и мастики. Считается, что его родина является турецкий город Кахраман-Мараш, поэтому дондурму часто называют марашским мороженым. Наличие в дондурме салепа в роли загустителя и мастики придает мороженому свойства жидкости и липкости. Дондурма тает гораздо медленнее, чем обычное мороженое. В Турции это мороженое продается обычно с уличных телег со встроенными открытыми емкостями, где смесь постоянно перемешивается с помощью длинных лопаток.
И торговцы нередко дразнят потенциальных покупателей, вытаскивая с помощью палки длинную вязкую полоску дондурмы на приличную высоту, а затем вновь опуская в емкость. Дондурма также является популярным блюдом в ряде туристических ресторанов за пределом родной страны. Продавцы иногда так входят в кураж, что продажа мороженого превращается в целое шоу. Вторая разновидность мороженого, которое я вам очень рекомендую попробовать и которое я, например, люблю больше, это мороженое с добавлением натуральных фруктов. В Анталии, например, есть несколько магазинчиков, которые пользуются огромной популярностью, и вечером, чтобы получить порцию заветного мороженого, приходится иногда отстоять приличную очередь. Bir de yeri kopçular ya. Да что вы знаете о странных вкусовых добавках? Вот здесь, например, помимо фруктовых оттенков, можно попробовать мороженое с солеными фисташками, со вкусом сладкой газировки, со вкусом нутеллы, со вкусом тагина и много-много всего. Я думаю, вы заметили, что в местном заведении взрослых намного больше, чем детей, так как местные жители очень любят это лакомство, и причем они любят пробовать одновременно несколько разных вкусов. Вы только посмотрите на эту красоту. От одного взгляда на лахмаджун сердце начинает биться быстрее. Мягкая лепешка с нежным фаршем и свежими овощами. Сейчас вам супруг покажет мастер-класс, как правильно есть лахмаджун. Не путайте, не спиде, это разные вещи. Итак, ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun? Lahmacuna maydanoz koyuyorum. Seviyorsanız soğan koyalım. Ben seviyorum. İsmail Bey, bir fotoğrafınızı çeksin isterseniz arkadaş. Olur mu abla? Fotoğrafı çeksin böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Katlıyoruz, çeviriyoruz. Ne yapıyoruz? Dürüm yapıyoruz. У меня это одно из любимых блюд в Турции. Лепешки очень тонкие, хрустящие, но и в то же время довольно сытные. И открытый айран не из бутылки – это тоже отдельное наслаждение. Этот десерт не очень популярен и известен у туристов, но я уверена, что как только вы его попробуете, это станет вашей любимой сладостью в Турции. Это кюнефе. Наши друзья, знающие толк в еде, привезли нас в лучшее, по их мнению, заведение в Анталии. Кюнефе – это сладкое блюдо арабской кухни. Является кондитерским изделием родом из Шхема. Сделано из кадаифской вермишели и козьего сыра. Кюнефе, как и пахлава, подается с сахарным сиропом, который добавляет сладость. Кюнефе подают только в теплом, свежеприготовленном виде с хрустящей румяной корочкой. Кюнефе может быть щедро усыпан фисташками и часто его подают вместе с каймаком. В хороших заведениях еще сервируют вместе с молоком. Как нам сказали, это чтобы убрать тяжесть и полностью раскрыть вкусовые качества блюда. В Турции кадаиф начали готовить в начале 18 века, и по сей день он занимает лидирующие позиции в списке сладостей. При Османской империи тесто кадаиф делалось только для особых гостей и высокопоставленных особ, и лишь только 40 лет назад кадаиф стали изготовлять массово. Турция – это очень вкусная страна, независимо от того, едите ли вы в дорогом разрекламированном ресторане или в домашнем семейном кафе. Пандемия нас научила больше времени проводить с семьей. И поверьте, что даже простой пикник с родными может вам принести массу позитивных эмоций и тепла. Я желаю вам получать удовольствие от всего, что вы делаете, будь это званый ужин или просто возможность поесть мороженого в парке.
Я надеюсь, что это видео было вам полезным. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Это очень важно для меня и помогает развитию канала. Переходите на другие видео на канале, где много интересных тем. И до встречи в новых роликах. Пока-пока! 단정한 애 같아 나를 만나고서 달라져 힙합 말 둘을 따라하는 게 cute like pie 동그란 볼살은 빵 같아 I don't know about a lot of things 아직도 I'm young and free all these girls don't talk to me